начинает свой день вместе с программой «Утро Якутии» на телеканалах «Якутия-24» и НВК «Саха». Друзья, на календаре 1 декабря. Официально зима началась. И этот первый день зимы с вами встречаем мы, Руслан Ачиров и Полина Долинская. Фестиваль «Зима» начинается с Якутии, уже полностью практически набрал обороты. И сегодня будет кульминационное событие – зажжение первой в Якутии елочки. Ну и, конечно, мы приглашаем наших телезрителей включить телевизоры в 15:15 и посмотреть на это замечательное событие, присоединиться к празднику. Как мы говорили всю неделю, на фестиваль приехало много гостей. Кто-то приехал отдохнуть и приобщиться к празднику, а кто-то и по работе. Ну а сегодня к нам в гости придут представители двух крупных туристических компаний, которые планируют развивать въездной туризм в нашей республике. Ну и, конечно же, в первый день зимы мы обязательно побываем в резиденции внутри горы Чисхана, где он обитает, Эбехая. Ну и, конечно же, друзья, вы можете создавать это настроение вместе с нами. Рассказывайте, как начинается ваша зима, какие интересные события уже в преддверии Нового года, можно так сказать, вы ожидаете, что вы планируете, ну и как вообще проходит ваша рабочая неделя. 8 914 273 44 88. Если у кого-то из ваших родных и близких сегодня праздники, памятные даты, дни рождения, обязательно отправляйте свои сообщения, и мы поздравим их в прямом эфире. Ну и напоминаем нашу страницу в Инстаграме. «Утро Якутии». Подписывайтесь, ставьте лайки, узнавайте анонсы будущих программ. А если по какой-то причине вы не можете смотреть нас в прямом эфире, вы всегда можете посмотреть повторы на нашем YouTube-канале. Ну а сейчас давайте начнем с рассказа о погоде. По данным Якутского гидрометеоцентра, в 6 часов утра температура воздуха в центральных районах составила 31-38 градусов мороза. В Заречной группе минус 31 в это утро в Барагонцах и Майи и минус 44 в Итыкюле. В южных 24-35 со знаком минус, в Вилюйской группе 37-42 градуса ниже 0. В Нижнеленских 33-44, в западных минус 20, минус 32. В Колымо-Индигирской группе Улусов в это утро 28 градусов со знаком минус в Черском. Заморозки продолжаются в Уснере. Минус 49. В Янских минус 33, минус 43. На северо-западе минус 30, минус 45. В 6 часов утра температура воздуха в городе Якутске составила 31 градус ниже 0, атмосферное давление 754 миллиметра ртутного столба. Штиль. В течение дня синоптики обещают небольшой снегопад. Ветер северо-восточный подует с порывами от 2 до 5 метров в секунду. Температура воздуха днем минус 26, минус 28. Но мы еще раз поздравляем всех с первым днем зимы. И 1 декабря еще отмечается День невролога. Профессиональный медицинский праздник, но пока он не имеет официального статуса. Он посвящен работе врачей, специалистов, ученых, чей труд направлен на профилактику и лечение заболеваний центральной и периферической нервной системы человека. Неврология среди медицинских специальностей занимает особое место, а связано это с тем, что нервная система человека участвует во всех процессах жизнедеятельности. Это, как говорится, все болезни от нервов. Ну и так, друзья, давайте узнаем, какие еще интересные события произошли в этот день, 1 декабря. На календаре 1 декабря сегодня отмечают Всемирный день борьбы со СПИДом, Международный день невролога, Всемирный день хоккея, День Антарктиды, День поедания красных яблок. В США сегодня отмечают День рождественских огней. В этот народный праздник чтится память мучеников Платона Анкирского и Романа Кисарийского. В старину люди обращались к этим святым с молитвами о достатке, после чего приступали к домашним делам. Считалось, что это должно было избавить от материальной нужды. Люди по этому дню судили о погоде на зиму. Утро символизировало начало поры, день – середину, а вечер – окончание. Также было принято наблюдать за воронами. Если птицы ходили по дорогам, то это предвещало скорую оттепель. События в этот день. В 1887 году был напечатан роман «Этюд в багровых тонах», первая книга о Шерлоке Холмсе.
Джеймс Нейсмит придумал игру баскетбол. На экраны вышел первый вестерн «Большое ограбление поезда». Был создан Центральный аэродинамический институт. Завершилась Тегеранская конференция глав правительств 3 союзных держав – СССР, США и Великобритании. Издан первый номер мужского журнала «Плейбой». Михаил Сергеевич Горбачев первым из советских лидеров посетил Ватикан. В этот день родились Анна-Мария Тюссо, французский скульптор, основательница музея восковых фигур в Лондоне. Николай Лобачевский, русский математик, создатель неевклидовой геометрии. Василий Блюхер, советский военный и государственный деятель, маршал Советского Союза. Георгий Жуков, советский военачальник и государственный деятель, маршал Советского Союза. Всеволод Бобров, советский футболист и хоккеист, тренер, олимпийский чемпион. Вуди Аллен, американский кинорежиссер, писатель, актер, продюсер. Геннадий Хазанов, российский артист эстрады, актер, общественный деятель, народный артист РСФСР. Амаяк Акопян, советский российский артист эстрады, цирка и кино, иллюзионист, заслуженный артист Российской Федерации. Гарик Сукачев, российский рок-музыкант, поэт, актер, режиссер, композитор. Именины сегодня отмечают Роман, Николай. А мы продолжаем наш эфир, и продолжает его поздравление, которое отправляется в поселок Хатыстыр Алданского улуса. Я хочу поздравить свою внучку Стручкову Алину с днем рождения. Сегодня ей исполнилось 6 лет. Желаем здоровья, счастья, радости. Пусть всегда над тобой светит солнышко. Мы тебя любим. Деда Алеша, бабушка Галя, дядя Алеша Черкашины, Амгинский улус, село Покровка. Мы присоединяемся к поздравлениям, а также сегодня отмечается Всероссийский день хоккея. Я думаю, что каждый второй мальчишка, наверное, в детстве бегал с клюшкой. Ну и, конечно же, хоккей занимает по праву одно из ведущих мест по массовости и зрелищности. О массовости и о развитии этого вида спорта в Якутии нам расскажет наш коллега Александр Хавренко. Характер закладывается в детстве. От того, как мы воспитаем ребенка, зависит его будущее. А чтобы воспитать настоящего мужчину, его надо отдать в настоящий мужской спорт. Таким является, конечно же, хоккей. Один из самых популярных видов спорта не только в нашей республике, но и во всем мире. Новый виток в развитии хоккея в Якутии начался в 1996 году, когда был построен большой современный ледовый дворец в столице. И результаты не заставили себя долго ждать. И к 2000-м республиканские хоккеисты вышли в лидеры на Дальнем Востоке. В республиканской спортивной школе по зимним видам спорта хоккеем занимаются более 600 ребят, и это далеко не предел. У нас, конечно, большие планы в связи со строительством новых объектов в наших регионах. Это вот сейчас идет строительство ледовых катков. Еще один ледовый каток строится в городе Якутске, в районе аэропорта. Также такой же каток строится в Алдане, и такой каток строится в Чульмане, и запланирован еще в Ленском районе. То есть мы получим 4 еще новых современных крытых катка с искусственным льдом. Ну и само собой результата не заставит это ждать. У нас будет развиваться и хоккей, и фигурное катание, и шорт-трек во всех этих катках. Несмотря на то, что в хоккейную школу приходят еще совсем малыши, тренируются они в полную силу. Могут бортануть или сбить с ног. Все как у взрослых. Характер у них такой даже закладываю. На тренировки, силовую борьбу, единоборство. Все это у них присутствует. Также, конечно, им нужно всегда давать поиграться, побаловаться. Большинство у нас приходит как на спортивный кружок, не подразумевая, да, что они там в дальнейшем будут заниматься. Многие так приходят, говорят, что мы просто как спортивный кружок. А кто-то прям целенаправленно вот хотят, чтобы их дети стали хоккеисты. Ну, дети-то маленькие, все там, не все прям понимают, да? Большинство уже родителей приводят. Вот и Руслана Лыга. 5 лет назад родители привели в секцию хоккея, и через какое-то время Руслан понял, что хоккей – это именно тот вид спорта, которым он хотел заниматься и дальше. И, возможно, когда-нибудь он станет в один ряд со своими кумирами. На хоккей меня привели мои мама и папа. Мне нравится хоккей, что это быстрая игра, там, и командная, и у меня появилось из-за хоккея много друзей. Мне нравится
Никита Гусев, Никита Кучеров, а из вратарей Андрей Василевский. Мы поздравляем всех хоккеистов и любителей этой игры с праздником и ждем от наших игроков красивых игр и ярких побед. Александр Хавренко, Артем Алексеев, Якутск. Кстати, якутские хоккеисты сделали огромный подарок себе и всем своим болельщикам. Буквально позавчера наша команда «Полярные волки» выиграла турнир с громким названием «Первенство мира среди команд Суперлиги». Хоккеисты 2010 года рождения из Якутии оказались самыми сильными, одолев команды из Читы, Мирного, Новосибирска и Иркутска. Ребята уже вернулись домой, и мы с огромной радостью поздравляем их с этой победой. Молодцы! Ну, это действительно очень хорошие новости. Это прям просто подарок в тот день, когда мы доходим до нашей кульминации самого главного фестиваля республики «Зима». Начинается с Якутии. Ну и, как мы уже сказали, Якутия просто без праздников, ну и во время фестиваля, конечно же, привлекает большое количество туристов. Как еще мы можем привлекать гостей других стран, а также жителей России в нашу республику, об этом мы поговорим с нашими гостями. Сегодня в нашей студии Александра Дмитриева, административный директор Анекс Тур, и Алексей Венгин, генеральный директор Профи Travel. Доброе утро. Доброе утро. Доброе утро! Расскажите, пожалуйста, о вашей цели приезда в нашу республику. Ну и вообще, как вам у нас здесь? Очень здорово. Мы здесь по приглашению Министерства предпринимательства, торговли и туризма. И, конечно, первое впечатление совершенно фантастическое, когда ты выходишь из аэропорта, тебя встречает заснеженный Якутск. Кажется, что снег не только на земле и на деревьях, но и в воздухе. И это настолько удивительная картинка в сравнении с Москвой. Поэтому, конечно, первое впечатление очень яркие и красивые. Мы, наверное, приехали, чтобы изучить самую квинтэссенцию зимы в Якутии, это фестиваль, да, и для того, чтобы можно было потом рассказать уже другим о том, что здесь происходит, о том, как здесь интересно. Ну, я думаю, для того, чтобы хорошо рассказывать и как раз-таки привлекать людей других, рекомендовать им нашу республику для туризма, это действительно нужно и с республикой подружиться с первого раза, наверное, от первых впечатлений. Это точно. Как думаете, да, по вашему мнению, какие вот направления в туризме можно развивать в республике? Какими способами можно привлекать сюда туристов не только из России, но и из-за рубежа? Ну, наверное, самое важное, что у вас есть, это, безусловно, холод. Вот, это снег, это зима настоящая. Которые иностранцы, скорее всего, не видели в своих странах, даже более там северных, да, потому что, конечно, здесь совершенно иная атмосфера. Да, турист приезжает для чего? Он приезжает увидеть то, что, чего нет у них. То есть, соответственно, это помимо того, что зима, да, снег, вечная мерзлота, это, безусловно, этническая составляющая, да, это якутская культура, хавенкийская культура и так далее. Безусловно, кухня ваша замечательная, гастрономия. О, да. Что уже успели оценить из нашей якутской кухни? Мы здесь также присутствуем в рамках фестиваля «Вкус Якутии». Вот вчера уже успели познакомиться с некоторыми национальными блюдами. Ну, Алексей, наверное, поподробнее расскажет об этом. Ну, тут, наверное, все экзотично, да, начиная от строганина, да, и заканчивая жеребятиной, которую можно пробовать. Да, Вчера это абсолютно фантастика, конечно. Жеребятина — это вот, что-то такое, что даже не подумаешь об этом. Я вчера съел, наверное, самый потрясающий стейк в моей жизни. Как раз он был из жеребятины, да, это нечто, безусловно. То есть можно ради жеребятин только одной? Конечно, Только ради одной, конечно, конечно. да, конечно. То есть Да. гастротуры тоже будут организованы в нашу Да. республику? Я думаю, однозначно. Ну, я, кстати, слышал, что многие, кто приезжали, допустим, в Якутию, пробовали нашу вот кухню, особенно вот жеребятину, когда уже возвращаются домой, очень скучают по этому. Особенно сильно скучают якутяне, которые переезжают за пределы Ну, республики. потому что действительно, когда ты приезжаешь в какой-то новый регион или новый город, помимо того, что тебе желательно посмотреть, да, познакомиться с культурой, конечно, еще очень здорово попробовать на вкус этот регион, чтобы полностью в совокупности оценить, насколько же здесь здорово. Вот такой вопрос у вас, как у представителей туристических компаний. В любом случае, перед тем, как человека сюда отправить, рекомендовать ему туда туры, будут ли у вас какие-то пометки ограничения? Если вы боитесь там холода минус 30, не ехать туда. Мне кажется, наоборот, это привлечет еще больше интереса, поэтому здесь, конечно, вряд ли будут какие-то запреты, потому что действительно для большинства жителей России здесь настолько все, будем говорить, экзотично, да, только в обратную сторону экзотика холода, поэтому, конечно, какие могут быть запреты. Я думаю, что тот турист, который, там, например, хочет поехать на море, это не тот турист, который приедет в Это Якутию. да. То есть здесь турист, который приезжает в Якутию, он, в первую очередь, любознателен, он, мне кажется, ничего такого не боится.
А что сделать для увеличения туристического потока? Ну, в первую очередь, конечно, это грамотное продвижение, да, для того, чтобы бренд Якутии вышел не только на ограниченную территорию, да, но и, в принципе, по всей России. Конечно, это поддержка туроператоров должна быть, безусловно, это формирование туристических пакетов на базе, возможно, либо какой-то чартерной перевозки, да, либо перевозки с определенными авиакомпаниями, которые будут давать хорошие тарифы для того, чтобы турист не пугался цены и мог поехать, там, не знаю, на недельку в Якутию, посмотреть, как же на самом деле устроена зима. Я поддержу Александру в этом, да, потому что цена – это очень такая определяющая вещь. И не только цена переезда сюда, а еще и цена внутренней логистики по региону, да, чтобы можно было добраться до того же полюса холода гораздо быстрее, может быть, экономичнее, чтобы можно было уже формировать турпакеты. Это, во-первых. Во-вторых, продвижение, безусловно, чтобы о Якутии, о ее уникальных возможностях, да, могли узнать все. Ну и третье, наверное, это развитие именно предпринимательства в регионе, да, для того, чтобы появлялось как можно больше интересного продукта, интересных объектов, для того, чтобы местный бизнес делал то, что туристам будет еще интереснее сюда приезжать. А в настоящее время у туристов есть интерес к Якутии? Есть какие-то и насколько большой потенциал? Я думаю, что однозначно есть. То есть мы общались и с местным бизнесом, и с министерством вашим, да, и видим, что турпоток есть. Сейчас пока, естественно, в последние 2 года это затруднено по понятным причинам, но потенциал и того, что уже есть, и потенциал роста, он, безусловно, присутствует однозначно. Да, я соглашусь полностью с Алексеем в этом вопросе. Можно от вас услышать такой топ-5, да, личный топ-5 по Якутии? Каких впечатлений или, может быть, мест, которые можно посетить? Ну, мы прилетели только вчера, но первое, говорю, конечно, это погода. Это пейзажи невероятные, местная кухня, гостеприимство людей в том числе. Я отмечаю, безусловно, то, что нет у нас, да, это все-таки какие-то необычности, не знаю, связанные с жизнью, может быть, с кухней там, и так далее. Да, машины укутывают в одеяло, да. Интересные необычные вывески. Это не одеяло, это Наташа. Ну, это тоже, это наш бренд личный. Я думаю, еще через пару дней, когда мы еще побудем в Якутске, мы уже сможем более полно ответить на ваш вопрос. Да. Но пока жутко интересно. Да. Но мы желаем, чтобы ваше увлечение нашей республикой и любовь была взаимной, чтобы вы продолжали друг друга узнавать. Ну и, конечно же, все это переросло в дальнейшем в огромные потоки туристических каких-то маршрутов. Ну и чтобы и другие тоже имели возможность узнавать нашу славную республику. Да, мы желаем всем, чтобы туристов республики было как можно больше. И чтобы они открывали для себя все новые и новые впечатления, места и эмоции. Спасибо вам большое. Спасибо большое. Спасибо. В Якутии продолжает работать программа стимулирования учителей, работающих в отдаленных и арктических регионах. В общей сложности по этим программам за 2020-2021 годы помощь была оказана 326 педагогическим работникам. В этом году из 16 квот по программе «Земский учитель» арктическим улусам выделены 11 вакансий. Подробнее об этом и других новостях расскажет Кристина Якупова. Доброе утро, коллеги! Доброе утро, Якутия! В Якутии для поддержки учителей действуют 3 программы: «Земский учитель», «Учитель Арктики» и обеспечение жильем педагогических работников сельских школ, арктических и северных улусов. В общей сложности по этим 3 программам за 2020-2021 годы помощь была оказана 326 педагогическим работникам. В этом году из 16 квот по программе «Земский учитель» арктическим улусам выделены 11 вакансий. В конкурсе приняли участие 68 человек, из них 18 учителей из Якутии, 50 из других субъектов России. Всего за 2021 и 2023 годы по федеральной программе «Земский учитель» Якутии будут выделены 53 квоты, а объем финансирования составит 106 миллионов рублей. Таким образом, за последнее время расширены меры государственной поддержки учителям, работающим в сельских и арктических районах республики. 4 декабря детская лор-служба Якутии отметит 50-летний юбилей. Первые койки в количестве 20 штук появились в 1967 году на базе хирургического отделения. Затем, спустя 4 года, детская служба начала работать как самостоятельное отделение. Сегодня через лор-отделение в год проходит около 800 детей, из них более 300 пациентам проводят операции по экстренным показаниям. Чаще всего к специалистам поступают дети с осложнением заболеваний
заболеваний респираторного тракта, то есть с такими заболеваниями, как острые и средние отиты, обострение средних хронических отитов, а также острые синуситы. У нас функционирует два отделения. Плановое, которое располагается в педиатрическом центре. Там оказывается плановая хирургическая помощь. У нас же оказывается экстренная медицинская помощь круглосуточно детям в возрасте от 0 до 18 лет. Я от всей души поздравляю всех детских отоларингологов с этой знаменательной датой, 50-летним юбилеем создания лор-службы. Желаю всем здоровья, благополучия, успеха, карьерного роста и также стоять на страже детского здоровья, чтобы наши маленькие пациенты быстрее выздоравливали и были здоровыми. Как в онлайне найти покупателей за рубежом, как подготовить первые экспортные поставки и какую бизнес-модель выбрать для расширения бизнеса. Об этом расскажут 13 профессионалов в сфере бизнеса и экспорта. Накануне в Якутске стартовала 4-я конференция «Экспортеры Якутии». Мероприятие нацелено стимулировать компании республики выходить на экспорт для предоставления товаров и услуг на международном рынке. Приглашены эксперты из школы бизнеса Сколково в Москве, у которых есть практически опыт ведения экспортной деятельности. В этом году конференция проходит в гибридном формате. Многие спикеры участвуют дистанционно, а некоторые представители ведущих фирм Якутии присутствуют лично. Также организаторы запланировали и мастер-классы. После обеда будут 2 мастер-класса. Первый мастер-класс – это по участию в международных выставках, потому что наши компании активно принимают участие. Но чтобы был выхлоп от участия, к ним надо очень хорошо готовиться. И поэтому мы пригласили очень известного специалиста в этой области, который расскажет вам, как правильно подготовиться и как сделать участие в выставках наиболее эффективным. Напоминаем, что сейчас в республике в самом разгаре замечательный фестиваль. Зима начинается с Якутии. Сегодня у нас также первый день зимы, а это значит, что сегодня будет зажжение первой елки в Якутии. И будет это все в прямом эфире в 15:15. Включайте ваши телевизоры и смотрите, присоединяйтесь к празднику. Давайте, друзья, праздновать вместе на телеканалах Якутия-24 и НВК Саха. 15:15. Не пропустите это важное событие для нашей республики. Ну, а мы двигаемся далее. Жестокая диета для людей с онкологией – это вынужденная мера. Но такая диета вовсе не означает, что еда будет однообразной и невкусной. Своим примером каждый день Никита Полуда доказывает, что это не так. После серьезной операции он задумался о том, как и чем должны питаться люди после онкологии. И разработал специальную онкодиету, которую одобрили сами врачи. Сейчас Никита гостит у нас в республике, в Якутске, и наша коллега Туяра Филиппова встретилась с ним и узнала о принципах онкодиеты. Слушай, я не вижу состава. Что он находится? Это я должен посмотреть все ингредиенты, чтобы понимать. Никита Полуда по приезду в Якутск оценивает меню ресторана. Понимать, что есть, и относиться к здоровью бережно важно не только онкопациентам, считает повар без желудка. Так он себя называет после операции по удалению желудка в 2019 году. Я не мог найти информации той, которую мне бы хотелось бы узнать о питании после удаления желудка. И тут подумал, а почему бы мне не все это выложить? И причем у меня не было цели там какие-то большие охваты. Кто-нибудь наткнется, кому-нибудь будет полезно, и слава богу. Прямо в больнице спустя 5 дней Никита зарегистрировал домен onkodieta.ru, чтобы показать людям, что даже с таким диагнозом можно питаться и правильно, и вкусно. Первое – это психологическая вещь, то, что оторваться от холодильника. То, что вот люди без желудка, например, они боятся просто вот покинуть квартиру дальше плиты, чем на 2 часа. Потому что у меня следующий прием пищи. Но вот как раз вот прийти в ресторан или в кафе, там, посмотреть меню, отварной картофель, там, биточки паровые, часто очень они, вот, пожалуйста. То есть можно любое найти. В любом меню можно найти блюдо, которое можно съесть. Преодолеть страх, получить психологическую поддержку оказалось важно многим. В группе в Фейсбуке «Жизнь после удаления желудка», созданном Никитой, тысячи людей общаются и делятся своим личным опытом. Повар помимо рецептов собственных блюд делится и принципами питания, которые подходят не только для онкопациентов, но и здоровых людей. Проект поддерживают и врачи. И все статьи у меня написаны врачами, и только врачами.
Потому что у меня нет статей на сайте, которые не подтверждены медицинскими какими-то источниками. В Якутске Никита Полуда проводит в эти дни встречи с врачами и пациентами онкодиспансера, общественниками проекта «Антирак. Поддержка выживших». Заинтересованность, с которой проходят встречи, мастер-классы в Якутске и во многих других городах России, говорит о том, что подобные проекты очень востребованы. Самый задаваемый вопрос у наших пациентов: как же я буду питаться после удаления органа? Но я думаю, вместе с Никитой мы разработаем какой-то алгоритм, как мы будем отвечать и как нам более понятно донести пациентам их последующую жизнь после операции. Онкология не приговор, и жить полной жизнью после операции и лечения можно. Это и показывает на своем примере Никита Полуда. Главное, я хочу сказать, что нет онкобольных, есть онковыздоравливающие. Это главный посыл, что надо себя не чувствовать онкобольным, надо чувствовать, что онковыздоравливающим. Вот это самый главный посыл, что другого не может быть. Кстати, завтра Никита Полуда придет к нам в гости, и если у вас есть к нему вопросы, вы можете воспользоваться нашим WhatsApp номером и отправить ваши вопросы, если вас, конечно, заинтересовала онкодиета и принципы правильного питания. Ну а также, если у вас какие-то вопросы, которые вы бы хотели уточнить. Ну а как известно, ты то, что ты ешь. Так что, друзья, мы вас ждем завтра. Также у нас на эфире. И предлагаем принимать активное участие. Ну а мы двигаемся далее и продолжаем перелистывать исторические вехи якутской науки. Сегодня мы вам расскажем о выдающемся человеке Семене Исакове, который внес огромный вклад в развитие нашей республики. Доброе утро, уважаемые телезрители! Сегодня мы поговорим о выдающемся деятеле науки в Якутии, о Семене Иннокентьевиче Исакове. Семен Иннокентьевич Исаков родился в 1925 году в селе Буяга Алданского района. Семен Иннокентьевич в 7 лет остался сиротой и уже воспитывался приятелем собственного отца, его звали Кюстя Костюкань, который отдал его в интернат, где он учился достаточно хорошо. Он в 1943 году уходит добровольцем в Красную армию, в которой он прослужил до 1950 года. После демобилизации, то есть спустя 7 лет после службы, в 1950 году он избирается председателем колхоза «Правда». И в это время, за время его руководства колхозом, он смог добиться выдающихся показателей по сбору того же самого картофеля, вообще по урожайности, по растениям. Смог победить многие заболевания, то есть у него были уже основы, скажем так, ветеринарных навыков и знаний. Еще студентом ЕГУ Семен Иннокентьевич Исаков начал заниматься научной деятельностью. Работая главным ветеринарным врачом Усмайского района в 1973 году, он первым из числа ветеринарных врачей республики без отрыва от производства защитил кандидатскую диссертацию на тему «Некоторые вопросы эпизоотологии основных стронгелиотозов табунных лошадей Якутии и терапия при этих гельминтозах». А в 1975 году он стал научным сотрудником Якутского научно-исследовательского института сельского хозяйства и начал углубленно заниматься исследованием особо опасных болезней человека и животных. Начиная с 1989 года Семен Иннокентьевич уже выполнял различные программы государственные, которые принимались на уровне правительства республики. Благодаря этим программам в республике значительно сократилось заболевание животных, в частности, тем же самым эхинококкозом. В начале нулевых годов он участвовал в различных международных научных мероприятиях. В частности, он участвовал в работе научной конференции в городе Алмате, где итоги его исследований по достоинству были оценены международным сообществом. Кроме того, он, начиная с 70-х годов, непрерывно работал в преподавательской деятельности, то есть мы говорим сначала о работе в составе сельскохозяйственного факультета ЕГУ, а затем уже в Якутской государственной сельскохозяйственной академии. И можно сказать то, что Семен Иннокентьевич является тем человеком, который именно внес огромный вклад в избавление республики от многих заболеваний, лечение этих заболеваний. И
его можно характеризовать как человека, который совершил как научный подвиг, как ученый, и военный подвиг, как ветеран Великой Отечественной войны. Ученые подтвердили, что все имеющиеся на сегодняшний день вакцины от коронавирусной инфекции способны противостоять и новому штамму омикрон. О важности вакцинации еще раз напомнит наш доктор. Каждый год в нашей стране проводится кампания по вакцинации от гриппа. Грипп – опасное и тяжелое заболевание, которое может привести к самым неблагоприятным последствиям для здоровья человека. Оптимальным временем для прививки считается начало осени. Грипп опасен своими осложнениями, особенно для тех, кто не прививался. Вакцинация помогает этого избежать. Даже если человек заболел, грипп очень начинается остро, с поднятия температуры за несколько часов и переносится тяжело. Грипп в сочетании с коронавирусом, микс-инфекция, крайне затрудняет правильную постановку диагноза и назначение адекватного лечения. Вакцинация помогает избежать негативных последствий в случае заражения человека сразу двумя инфекциями. Основные группы риска по заболеваемости гриппом – это люди, которые имеют особенности здоровья, хроническую патологию, в первую очередь органов дыхания, сердечно-сосудистой системы, аллергические проявления, люди старшего возраста и дети, потому что у них больше количество контактов, и, как правило, болезнь прививается стремительно. Новая группа риска в этом году – это люди, которые переболели коронавирусом за весь прошедший период. Люди, перенесшие новую коронавирусную инфекцию, становятся максимально незащищенными перед вирусной нагрузкой других респираторных заболеваний. Если вы переболели коронавирусом и после выздоровления никак не можете выбраться из простуд, вам необходимо прививаться от гриппа и коронавирусной инфекции в первую очередь. Лучшая мера защиты от гриппа и коронавирусной инфекции – это вакцинация. Кроме этого, необходимо бережно относиться к своему здоровью и обязательно соблюдать все меры защиты от воздушно-капельных болезней, носить маску, соблюдать социальную дистанцию, пользоваться антисептиками. Главное при любом недомогании – оставаться дома и вызвать врача. Берегите себя и будьте здоровы! Доброе утро, дорогие телезрители. Казалось бы, зима – это когда хочется подольше поспать. Но такое ощущение, что все наши телезрители проснулись сегодня. Очень много у нас хороших, замечательных поздравлений. И одно из них, даже два, мы сейчас зачитаем. Нашу дорогую одноклассницу Галину Ефимовну Шадрину, отличника образования Республики Саха-Якутия, поздравляем с днем рождения. Пусть сегодня и всегда будет хорошее настроение, крепкое здоровье, любящие люди рядом. Мы также присоединяемся к поздравлению с днем рождения и отправляем следующее поздравление. У маленькой Алиночки Ядреевой сегодня тоже дата. Пускай она маленькая, но она значимая для ее родных и близких. Сегодня нашей дорогой внученьке Алиночке Ядреевой исполнилось 7 месяцев. Продолжай радовать нас своими маленькими достижениями, своими звонким смехом. Расти, наше солнышко, здоровой и красивой. Ты для нас самая желанная и самая любимая. Твои бабушка Сара и дедушка Саша. И еще одна знаменательная дата, она состоится 6 декабря. 6 декабря отмечает свой 28-й день рождения Республиканский банк «Алмаз-Эргиенбанк». И в честь этого объявляет о начале большого новогоднего супер-розыгрыша денежных призов «Миллионы от АЭП». И сегодня у нас в гостях Ольга Готовцева, руководитель группы офисов «Алмаз-Эргиенбанка». Доброе утро. Доброе утро. Расскажите обо всех подробностях, что нужно для того, чтобы стать участником новогоднего розыгрыша от «Алмаз-Эргиенбанка». «Алмаз-Эргиенбанк» является крупнейшим банком Якутии и на протяжении 7 лет уже входит в топ-100 банков России. И вот в преддверии своего дня рождения «Алмаз-Эргиенбанк» запускает большой розыгрыш призов. Ценных призов, и розыгрыш называется «Миллионы от АЭП». Кроме денежных призов, что еще можно будет получить? Можно получить сертификаты от партнеров программы лояльности «Свои». Призов будет много. За первое место будет 500 тысяч рублей, за второе 300 тысяч и за третье 200 тысяч рублей. Прям хороший подарок самому себе на Новый год можно сделать. Действительно.
Главное условие – это оформить карту жителей Якутии. Вот давайте о ней поговорим. Что это за карта такая? Какие она дает возможности? Кто ее может приобрести и как ее можно использовать? Кстати, хотелось бы отметить, что единая карта жителя уже введена в более чем 20 регионах России. Да, действительно. Вот в 20 регионах России она есть, а у меня еще нет. Давайте подробнее об этом поговорим. Это проект правительства. Карту жителей Якутии может оформить любой житель Якутии от 14 лет. Карта выпускается абсолютно бесплатно и обслуживается тоже бесплатно. Все расходы берет на себя Алмаз-Аргенбанк. Привилегии какие дает? Привилегии дает льготникам в виде скидок и бонусов при покупке товаров и услуг у партнеров. Также можно заменить транспортную карту, ездить по льготному тарифу. Также можно получать кэшбэки за покупки в размере 1% и плюс до 15% при покупке у партнеров программы лояльности свои. Их уже более 800 по всей республике. Прям очень много. А где можно ознакомиться с подробным списком партнеров? Сколько кто, какой кэшбэк предлагает? Это прям очень приятно. Всю информацию можно получить на сайте банка albank.ru, также на сайте карты жителей Якутии РФ. Она вообще пользуется популярностью? У нас в республике уже есть какая-то статистика, как приобретают, как часто спрашивают? Да, карта жителей Якутии очень популярна. Также можно заменить действующую социальную карту на карту жителей Якутии. Ту самую зарплатную? Зарплатную, да, социальную. Можно получить стипендии, льготы, любые пособия. Карта выпускается по системе МИР и GCB. Она работает по России и также за границей. То есть, имея на руках, грубо говоря, такую карту, как обычная карта банка, но она дает еще очень интересные, хорошие возможности. Да, и также можно получать проценты на остаток, то есть она заменяет вклад. Можно снимать наличные в любых банкоматах без комиссии. Ну и получать скидки, бонусы, льготы по этой карте. А со скольки лет можно пользоваться? С 14 лет, да, можно получать. То есть при достижении и получении паспорта ребенок уже, родители могут помочь ему именно в оформлении этой карты. Совершенно верно. Ну, это очень замечательно, и это, во-первых, удобно, потому что, кстати, другие карты, которые действуют по всей России, они не обладают такими возможностями, как, допустим, получать кэшбэк у каких-то наших местных производителей. Можно получать до 40 тысяч рублей кэшбэков каждый месяц. Это, по-моему, очень сильно мотивирует. Кстати, владельцы карты могут принимать участие в розыгрыш «Миллионы от АЭП»? В розыгрыше участвуют все владельцы карт. Также есть и вторая фаза розыгрыша. Там принимают участие те, кто совершили покупку от 10 тысяч рублей в магазинах партнерах по программе лояльности свои. То есть это еще дополнительные, да? Да, две фазы будет. Первая будет с 1 декабря по 26. Там будет 3 приза: 500, 300 и 200 тысяч рублей. А вторая фаза будет до 20 марта. Я правильно понимаю, что если у вас есть карта, то, это горожанина. Да, то вы уже автоматически становитесь, участником? Автоматически. Регистрироваться или еще где-то? Ничего не нужно. Нужно просто оформить карту. А в случае чего, где смотреть, что ты выиграл? Куда, на какой портал заходить? Ну, вся информация будет размещена на сайте, также с вами обязательно свяжутся. Вы не упустите свой выигрыш. Так, и до какого числа нужно успеть оформить карту? Карту какого оформить, числа будет розыгрыш? В розыгрыше? Ну, карту нужно оформить в течение декабря, вплоть до 20 марта. А розыгрыш сам состоится? Розыгрыш, первый этап состоится в преддверии Нового года, накануне Нового года. Те, кто оформил с 1 по 26 декабря, они принимают участие. Просто оформите карту и уже становитесь участником. А второй этап, те, кто с 1 декабря по 20 марта сделали покупки от 10 тысяч рублей. Спасибо большое, но это прям очень замечательно, несмотря на то, что у Алмаз-Аргенбанка день рождения, подарки раздает он сам. Да. Ну, а мы, конечно же, поздравляем вас с этим замечательным праздником. Спасибо. Ну и желаем вам дальнейших успехов. И призываем людей, наших жителей республики. Друзья, миллион на дороге не валяется, так что все оформляйте карты горожанина. Ну что, в кинотеатре «Лена» состоялся премьерный показ документального фильма «Век якутского кино».
Фильм посвящен 110-летию первого кинопоказа в Якутии и столетию автономии республики, который будет отмечаться в апреле 2022 года. Подробнее о премьере и других новостях нам расскажет Кристина Якупова. В кинотеатре «Лена» состоялся премьерный показ документального фильма «Век якутского кино». Фильм посвящен 110-летию первого кинопоказа в Якутии и столетию автономии республики, который будет отмечаться в апреле 2022 года. По словам режиссера, в этом документальном фильме рассказывается история становления якутского кино, кто стоял у истоков и благодаря чему и кому сейчас якутский фильм стал уникальным открытием для мирового сообщества. Фильм в последующие дни будут показывать на телеканале НВК «Саха», поэтому у каждого зрителя появится возможность окунуться в историю становления якутского кино. Зрители могут узнать, что любили кушать знаменитые советские актеры в кинотеатре «Мир», когда они приезжали сюда в 60-е и 70-е годы. Узнают, кто был первым кинооператором и в каком году впервые сняли Якутию вообще на кинокамеру. И кто это были? Российские кинематографисты или зарубежные? В Амге презентовали книгу к столетию краеведа и патриота амгинского улуса Лаврентия Александрова. Над выпуском книги работал сын ученого, доктор медицинских наук, заслуженный врач Якутии и России Вячеслав Александров. Идею книги, фото, летописи озвучил писатель, почетный гражданин амгинского улуса Дмитрий Наумов. В основу книги взяты записи из дневника и фотографии из личного архива Лаврентия Лаврентьевича. Он был участником Великой Отечественной войны и известным краеведом своей малой родины. Благодаря ему и изданы первые книги об Амгинском районе и об истории хлебопашества и земледелия в районе. Я решил ему посвятить книгу, память, фотолетопись не только о нем, конкретно о Лаврентии Лаврентьевиче Александрове, но и о том замечательном времени, в котором жило все то поколение наших советских людей. Ну и потом очень много интересных открытий я, работая с архивами моего отца, с его дневниковыми записями. Он вел дневниковые записи, причем часть записей он вел на алфавите Семена Андреевича Новгородова. Зажжение первой в России новогодней елки состоится в республике сегодня. В рамках фестиваля «Зима» начинается с Якутии. Из столицы будет передана эстафета республике и всей стране. В этот же день повелитель холода Чисхан благословит круговорот жизни и нашлет живительный мороз для начала календарной зимы. Отмечается, из-за эпидситуации массовые мероприятия на площади Ленина в Якутске будут отменены. Посмотреть церемонию зажжения огней главной елки республики можно будет на телеканалах НВК «Саха» и Справки по телефону 506 999. Доставка до двери доступна каждому, а вы можете заказать нужный товар на сайте rostore.ru. Доброе утро всем, кто начинает свой день вместе с нами. Доброе утро всем, кто к нам только что присоединился. Это программа «Утро Якутии» на телеканалах «Якутия-24» и НВК «Саха». На календаре 1 декабря. И сегодня праздник «Зима» начинается в Якутии. Просто подошел к своему финальному и такому самому ожидаемому моменту. Сегодня произойдет зажжение первой елки в Якутии. И, кстати, что примечательно, говорят, что в этот момент, пока Дед Мороз и его помощники кричат те самые заветные раз, два, три, елочка гори, нужно успеть загадать желание. И если вот как раз последние произнесенные слова, там «я хочу, чтобы у меня было…», и вот на эту паузу, если загорается елка, то 100% она сбудется. Надо будет обязательно сегодня попробовать, тем более, что зажжет елку по традиции хозяин якутского холода Чисхан. А наши коллеги из Аймиконского района недавно побывали у Чисхана в гостях. Давайте мы посмотрим, как и где живет хозяин холода. Всем известно, что Дед Мороз живет в городе Великий Устюг. Но не каждый знает, где живет Чисхан. А живет он внутри горы Эбе-Хая, вблизи села Тамтор Аймиконского улуса. В ледовой резиденции Чисхана, как и положено, все изо льда.
Словно лучи северного сияния под землей освещают ледяные образы. Посетить резиденцию Чисхана можно как зимой, так и летом. Только летом придется одеваться потеплее, чтобы не замерзнуть. А зимой здесь теплее, чем снаружи. Всего минус 10 градусов. Покрытые снежным инеем стены говорят о царстве холода и вечной мерзлоты. Словно попадаешь в сказку. Нигде в России нет ничего подобного. Я думаю, и в мире нет ничего подобного, когда температура держится и зимой, и летом в жару. Здесь настолько красиво, настолько атмосферно. Вот кажется, что просто душа расцветает в этой пещере, где холодно, но в душе становится тепло и еще теплее. Как и любой дом, ледяной дворец тоже иногда требует ремонта. Вот и пригласил хозяин резиденции Чисхан к себе для консультаций настоящего архитектора. Ходит архитектор, смотрит, как сделать, чтобы еще красивее и сказочней стал дворец хранителя холода. Чтобы наша работа была, кроме того, что несла значительно этно-нагрузку, да, она должна быть еще экологичной. То есть мы должны применять экологичные материалы и показать, как мы бережем фактуру, текстуру камня, как мы бережем ту среду, которая есть, да, и она будет полностью экологией. У нас будет сочетание экология и новые современные материалы, которые нам помогают решить первые две задачи. Если хотите побывать в зимней сказке, приезжайте в гости к Чисхану. Гостям здесь всегда рады. Отлично. Там все красиво. Это сказка вообще. Сказка. Все-таки плоть с холода. Действительно очень красиво, друзья. Ну, а мы напоминаем, что то самое торжественное событие, зажжение первой елки в республике, сегодня пройдет трансляция в прямом эфире. 15 часов 15 минут. Включайте телеканалы Якутия-24 и НВК Саха. Ну и, конечно же, успевайте загадывать желания. Да, ну а мы еще раз поздравляем всех с началом зимы. И к нашим поздравлениям присоединяется юная помощница Чисхана, 4-летняя Саяна Михайлова. Лес окутан тишиною, и нелегкий серебрится, снег алмазный искрится, жуки снежные на елях, а березки шалях белых. Только шумно на опушке веселятся там зверушки. Зайцы, ежики гурьбой едут с горки ледяной. Волк с лисой снежки играют, в новых шубах щеголяют, а бельчата шелунишки сверху в них кидают шишки. Стали звери так шуметь, что проснулся дуб-медведь. Только Мишка не сердился, на салазках прокатился, взял коньки и на пруду показал балет на льду. То-то звери были рады, хохотали до упаду. А медведь пошел опять до весны пироги спать. Прекрасное стихотворение. Но какой житель Якутии не любит мясо и рыбу? Дары озер и рек – это обязательный атрибут любого праздничного стола. Наши коллеги из Верхневилюйска разузнали несколько интересных рецептов. Житель села Верхневилюйск Пантелеймон Егоров – местный опытный рыбак и охотник. Более того, он в течение 40 лет следит за изменениями природных явлений. Помимо всего этого, его хобби – это готовка из своей добычи. Иногда он сам придумывает новые интересные рецепты. Самая мелкая, самая жирная, самая вкусная, самая нежная. Вот рыба, из нее мы будем делать рыбные чипсы. Тугунок очищаем из внутренностей и валяем в муке. Мука у нас без соли, потому что наша рыба, она малосольная. Голову выбрасываем. Так, сейчас первую партию сделаем. Так, вот так сделали. Угу. О. Это у нас делается по-быстрому. Несколько секунд. Сейчас будем убирать. О, уже готово.
Рыба – необходимый для человека продукт. Она богата полезными жирами и протеинами, разными витаминами и микроэлементами. Без рыбных блюд невозможно представить многие кухни мира, как и якутскую. Пантелеймон Егоров с любовью и нежностью готовит ее самыми разными способами. Он является настоящим примером главы семьи и охотника. Второе блюдо называется якутские оладьи с копченой и соленой рыбой. У нас сегодня вот этот копченый чир. Я уже разрезал, это мы поймали осенью и закоптили. Вот. И вот сик соленый у нас тоже лежит, тоже для этого слабосоленый. Сейчас будем ее очищать. Я тут заранее подготовил это тесто для оладий. И туда и будем мелко нарезать. Вот так мелко-мелко-мелко вот так делаем. Чтоб оладьям он дал вкус копченой рыбы. Это рыба холодного копчения. Тесто у нас тоже не соленое, потому что вот она рыба соленая и копченая, поэтому вот так смешиваем и будем делать наши оладьи с копченой рыбой. Это тоже вот очень питательное, очень вкусное. Но когда на охоте или на рыбалке, вот так обязательно делаем тесто готовое для оладий. Вот такое оно должно быть. Не густой и не такой уж жиденькой. А такую берем и сюда. И сюда. Да, слишком много, наверное. Вот так. Она жарится как оладьи. Мы сейчас посмотрим. Ну, примерно минут, наверное, 3-4, наверное. Вот так. Сейчас дети да внуки приедут, они набросятся на это сразу. Уже готовенькие. Вот так. Все. Наши оладьи с копченой рыбой и малосоленой рыбой уже готовы. Приятного аппетита! Когда идут такие сюжеты, я всегда жалею, что не завтракаю. Да, вот глядя эфиром. именно вот такие сюжеты, такие рецепты, ты понимаешь, насколько же все вкусно и красиво. Но все равно находятся те люди, которые по каким-либо причинам не едят рыбу. И у нас для вас тоже есть полезные советы. Например, как оригинально и вкусно приготовить гречневую крупу. Сварить кашу из крупы на воде. Казалось бы, что может быть проще? Но есть несколько нюансов, соблюдая которые можно получить необыкновенно вкусный и аппетитный завтрак. Перед варкой крупу всегда надо перебирать и хорошо промывать. Но это не касается манной, кукурузной, ячневой крупы. Если готовите кашу на воде, используйте фильтрованную или кипяченую. Ведь каша, приготовленная на воде из-под крана, вберет в себя металлический привкус или неприятный запах хлорки. Если замачивать крупу перед готовкой, то процесс варки минимизируется. Ведь чем меньше подвергать тепловой обработке крупу, тем больше в ней сохраняется питательной ценности. Сушка на сухой сковороде, прокаливание круп перед приготовлением блюд улучшает вкус каши, облегчает переваривание и повышает питательную ценность. Варить лучше кашу в посуде с толстым дном. И после выключения плиты оставить кашу под закрытой крышкой. Так она продолжит довариваться. Если добавить масло в крупу при варке, это поможет смягчить жесткую воду и придаст каждому зернышку способность отталкивать воду, не допуская разваривания изнутри. Приятного аппетита! Ну а мы присоединяемся к пожеланиям приятного аппетита и отличного начала сегодняшнего дня и начала зимы. Когда самый желанный сюрприз превращается в неожиданный подарок. Приобретайте талисманы от Деда Мороза, и в предновогодний день, 30 декабря, вы можете стать обладателями двух новеньких автомашин Hyundai Solaris и Kia Rio
2 земельных участков в микрорайоне Сатал в Якутске, 2 мотоциклов, 13 айфонов, бытовой техники, ювелирных украшений, велосипедов, ружей и многого другого. Да, действительно, друзья, многообразие призов, оно поражает. Но талисманы продаются на 1-м этаже нашей компании уже с 22 ноября. Друзья, бегом на 1-й этаж нашей телекомпании Орджоникидзе 48. Приобретайте те самые купоны, тем самым увеличивайте свои шансы на победу и возможность сделать самому себе такой прекрасный новогодний подарок. Ну, а мы, друзья, подведем итоги сегодняшнего дня. Зима началась. Началась она с Якутии, из утра Якутии. Ну, а мы с вами встретимся завтра. До новых встреч, друзья, и отличного дня!